Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі. Цикл програм Секрети щастя. Чи знайшли ви другу половину або ще в пошуку? Як знайти людину близьку за духом і прожити з нею все своє життя? Ми і спробуємо розібратися. Харпріт, здравствуйте! Здравствуйте. Хартрид, расскажите, может, вы знаете секреты счастья не только семейной жизни, но вот когда она еще только формируется? Как найти того человека, с которым готов будешь прожить всю свою жизнь? Действительно, очень тонкий вопрос. И наша молодежь очень много не понимает по выборе партнера и часто делает ошибки, потому что многих даже не брать никого пример. Берут от собственного опыта, какой собственный опыт формируется, подсознательно мы смотрим жизнь своих родителей, подсознательно. Парень выбирает девушку, где-то подсознательно, на маму, да? похоже на маму, и девушка видит подсознательно, похоже на отца. А если она не видела в жизни отец, если она выросла в семье без отца, или э, мама всегда есть, часто дети страдают, когда отец не хватает у мужчины и девушки, парни и девушки. Их жизни. Скажите, пожалуйста, считаете ли вы правильным, когда молодые люди начав встречаться, потом начинают совместно жить? Какое-то время можно сказать правильно, но если это долго не тянется, потому что когда это тянется долго, без а есть какие-то временные ограничения? Сколько ну, это? Два-три дол... месяца это нормально, потому что это безответственные отношения. это без он никакой ответственности за нее не несет она за него. А ш, на что нужно обращать внимание в такие минуты, вот в, в этот период, когда они живут вместе? Смотрите, когда они начинают вместе жить, э, в первую очередь э, понятно, что есть симпатия, какие-то собственные интересы. То есть если парень или девушка действительно друг друга любят в первых встречах, После свиданий они должны ощущать себя энергии, энергетически полноценными. То есть, если они встречаются первые три месяца, и она а, приходит после него. И как называется, в простом языке высасывание лимон, как высасывание. никакой сил нету, энергии нету. Это значит, еще не те отношения. Еще идет а, как отношение через ума. Потому что ум всегда устает. Mm -hmm. Люб, любые дела, которые мы любим с душей, мы можем днем и ночью делать, не уставать. То есть реально, если любовь, После свидания они не устают. Хорошо, так... прошел конфетно пряничный период, они встречались, они уже познакомились, три месяца они друг друга знают. И вдруг парень говорит, переезжай ко мне жить. Да? На что нужно обращать внимание теперь? Ну, э, в первую очередь, э, я считаю, это предложение хорошее, если они э, так, согласны готовы, оба, да? обоюдно, готовы. Когда парень и девушка начинают вместе жить, ему начинает фартит, у него как двойная энергия становится. Угу. И, э, а ей? <laughs> ему у фартит, тоже да? Ему да. Первый, первое время фартит, когда а, потому что она дает ему энергию. Потом, когда парень не принимает решение, ответственность, а девушка начинает эмоционально закрываться, она перестает передать ему эмоциональную поддержку. И у мужчины, у них начинается конфликт. Каждая девушка стремится к статусу. Она об этом говорит или не говорит. Может, она говорит, я не хочу замуж выйти с тобой. Mm -hmm. А в душе все равно ждет. А когда он это не предлагает, она это ждет, Mm -hmm. И она перестает эмоционально поддержать его по работе, по бизнесу, его делах. Ах, вот о чем Вот речь. этом. Mm -hmm. А когда она перестает поддерживать, ему не хватает энергии. Это первая эмоциональная поддержка уходит. Со времени она начинает бояться времени от него. Из этого я заметил, как врач, очень много девушек начинается розья шейки матки. То есть у нее она во время половых начинает давать команду от мозга к не хочу времени и начинается, можно сказать, такие проблемы со здоровьем. Мужчина в молодом возрасте простатит. А можно еще такой вопрос? Есть в некоторых культурах других стран обязательное условие, чтобы не было никакого полового контакта до замужества? Ну, теоретически это существует, и это правильно, потому что по энергетической практике говорят, если девушка один раз входит в половый контакт с мужчиной, эта связь остается 7 лет, минимально. И от нее э, половина энергия, ну, какой-то часть энергии уходит этому мужчину. И говорят, как о компьютере, да, к какой мужчины она имеет первый половину, или он с какой женщиной, отсюда открывается первый э, компьютерный папки, Отсюда рису, рисуется судьба. Дальнейшая. И это все равно отражается на ее или его энергетике. Если такую э, женщину энергетичную, которая сохранила свою энергию и она первый раз с своим мужем имела в отношения, конечно, у них энергетический связь будет сильнее, сильнее, да? сильнее, как их союз будет сильнее на этом плане. Харприт, хочешь узнать своего мужа, посмотри на его отца. Так ли это и как поступать в таком случае? Это действительно древний временах, и сегодняшнего дня. В Индии практикуют, то есть смотрят, когда выбирают на вещь, то смотрят на ее маму и девочку. И действительно, это семьи очень счастливы, ча потому что она рано или поздно будет иметь те же характера, те же воспитания на уровне гена, хромосомах. Передаются определенные э, особенности характера человека, которые обязательно мы берем от своих родителей. Это называется, я говорю, как имущество или, можно сказать, наследство виды, определенные качества в характере мы получаем от своих предков. Скажите, как поступить в таком случае, вот когда начинает пара совместно жить, и каждый пытается на себя перетянуть одеяло лидерства? Первый этап отношений – они любляются. Второй этап отношений проходит, когда начинается совместный жизнь. Она, у нее начинаются проявляться все страхи и подсознательные программы своих родителей. У него свои. Это формируется первый кризис в отношениях. Или побеждать будет любовь, или побеждать будут подсознательные программы его или ее родителей. Харприт, бывают случаи, когда пары встречаются, и их началом отношений становятся именно сексуальные отношения. И здесь они долго не живут семейной жизнью. То, что если То любить... есть нельзя рассматривать такую пару, как вторая половинка, потому что это могут быть только временными С... отношения, да? Смотрите, секс как еда. Парни в основном э, выбирают иногда свой партнер, мужчине э, на на уровень сексуальных отношений. Mm -hmm. да? То есть, как говорил один святой, у нас в Индии, он говорит, мужчина хочет найти мисс мира, свою жену, а потом хочет от него делать дома хозяйка.

То, что прежде чем делать ремонт квартиры, мы делаем образ, какой будет ремонт. Так же, когда выбор партнер, как найти родную душу, мы должны делать образ правильный, какой, что мы хотим, какой мы mm -hmm. хотим муж. Mm -hmm. Она хочет богатый муж старше себя, а потом она хочет половить на хороший, ну, неправильный образ. Те девушки, которые не получили любого отца в своей жизни, она всегда будет искать часто э, муж старше себя. Харприт, спасибо большое. Я пытаюсь подытожить нашу такую немаленькую беседу, и тема эта может быть, конечно же, бесконечной, о том, что любая девушка, да, наверное, и парень тоже должны четко понимать, в какую в перспективе он хочет видеть жену или какую, какого супруга она хочет видеть. Обязательно должна быть энергетическая связь и духовная между ними. Кроме того, сексуальные отношения, наверное, изначально не самыми главными должны быть, хотя и немаловажными. Віна що нашли свой партнер після свиданий вашого партнера, парня или дивочка, вам далі ведущий хорошо. Ви не далі напряжені, далі захочется как літати танцювати. Шановні друзі, ну що ж, ми завершуємо нашу програму. Я сподіваюся, що ви знайшли свій секрет щастя у нашій програмі. До нової зустрічі! Будьте щасливі!